В ясный полдень на исходе лета шел старик дорогой полевой. Вырыл вишню молодую где-то и довольный нес ее домой. Он глядел веселыми глазами на поля, на дальнюю межу и подумал: «Дай-ка я на память у дороги вишню посажу. Пусть растет большая-пребольшая, пусть идет и вшире, в высоту, и дорогу нашу украшая, каждый год купается в цвету. Путники в тени ее прилягут, отдохнут в прохладе, в тишине, и, отведав сочных, спелых ягод, может статься, вспомнят обо мне. Они вспомнят, экая досада, я об этом вовсе не тужу. Не хотят — не вспоминай, не надо, все равно я вишню посажу».